Мы идем на море. Да, Офигенно. Офигенное море. Маш. Зачем? Маша, ты гений, не могу. Вот что ты вот снимаешь меня чем? Вэк, что ты делаешь? Иди идем на море. Уже второй раз сказала, по-моему. Знаю. Вон там, вон оно. Вдалеки. За машинами, короче. Ладно, люди поймут. Чего? Люди поймут, где море. Они не тупые. Ну вот и море. Там, далеко. Ну ладно. Нет, нормально. Я ну. Так. Я уже вся в песке. Зачем? Смотри, какая гулька. А, что снимаю? Гулек. Все, пошли отсюда. Холодно. Вид прекрасный. Только волн нету. Холодно что-то. Давай, Влада, иди. Марк, ты там что делаешь? Понятно. Теперь вот никуда не нажимай, все. Все, никуда не нажимай. Вот это вот самолеты будут каждый этот самый раз над нами лететь, днями и ночами. Уйди, а, господи. Самолет снимаем. Вы легенький, вот отсюда видно.